Друзья, всем большой привет! Все-таки решился я снять видосик на тему мотопокатушек. Я думаю, всем будет интересно узнать, как там катосит новичок, который купил себе Литер Спорт. Много есть что рассказать. Надеюсь, это видео будет интересным, потому что иначе будет неинтересно все это снимать, если не будет отклика. Вот. Из очень интересного, если кто не в курсе, то есть это мой первый байк. До этого я не ездил даже на Явах, даже не сидел на Явах за рулем. Ни на чем не ездил двухколесном, кроме велосипедов. Разок на моторашках там я прокатывался. То, я думаю, не считается. Короче, кривой асфальт. Просто капец. Недавно уронил его при выкатывании из гаража. Большой порог. И не удержал, чтобы самому не упасть в яму. Немножко завалил мотоцикл. Вот. Так, вот это для чего? Сразу объясняю. После того, как я его уронил, я не стал ставить в тот гараж. Ставлю в свой. Сюда лучше заезжать. Вот. А так как с бака воняет у меня бензином, у меня какая-то аллергия на бензин в последнее время. Поэтому пришлось заклеить. Ой, чушь у меня одышка-то такая, а? От радости, что ли? Смотрите, какая погода. Сегодня солнце не яркое, камера будет снимать просто великолепно, я думаю. Покажу вам Ростов заодно и покатаемся. Фух. Чё ж я так запыхался-то, а? Блин. Вообще непонятно. Все, одеваем курточку и погнали. Такое чувство, что сейчас дождь пойдет. Блин. Вот же ж невезуха. Дождь идет уже неделю, поэтому надо ловить момент. Пойдет и пойдет. Чё ж теперь. Посмотрим, сколько бензинчика. Так. Плескается. Отлично. Значит, почти полный бак. Оп. Купил, видите, какую седлушку. Чтобы гарантированно не сажать сюда второй номер. Потому что права получил только недавно. Вот, буквально месяц назад. До этого немножечко катался. Пробовал на площадках там. Тренировался, скажем так, без прав. Уже проехал 1500 километров. Считаю, что это крайне мало, потому что до сих пор иногда путаюсь в педалях, до сих пор задним тормозом не особо сильно пользуюсь. Вот. Передний более-менее освоил, но опять же тоже на лайтовом уровне. Вот, у меня тут полностью лайтовый уровень. Я никого не буду тут убеждать, друзья, что Литер Спорт это все легко и просто, можно пересаживаться. Мне кажется, все-таки мне помогает мой опыт вождения автомобиля, именно вести себя на дороге. Я почему-то изначально считал всегда, что меня никто не видит, даже на автомобиле. Поэтому здесь мне довольно-таки в этом плане легко. Никуда я не встреваю, никто меня не подрезает особо. Сейчас поедем, посмотрим. И вы там сами определите, что и как. Блин, жарко уже. Страшная влажность какая-то. Что такое? Что-то не хочет. Так идеально всегда заводился. Видите, не хочет ехать на покатухе. А надо. Пока классная погода, пока все красиво, надо катануть. Что сегодня у меня отдышка какая-то. Видите, не курю, не пью, а все равно отдышка. Почему? Что такое? Погода опять же какая-то влияет. Непонятно. Вот эта штука, друзья, это не против людей у меня. Если кто-то сейчас начнет волноваться, что я какой-то монстр на дороге.
Нет, это я против собачек злобных. Далее вы, я думаю, их увидите, потому что ночью они прям, ну, совсем лютуют. Прямо целыми толпами могут накидываться. Но мне это не нравится. Я все-таки себя считаю верхним звеном пищевой цепи. И не хотелось бы, чтобы какие-то мелкие животные меня убили просто. И сожрали, и вообще. Я уже падал на мотоцикле из-за собак. Вот здесь, у себя в кооперативе. Больше мне не хочется на них отвлекаться. Ладно, давайте попробуем катануть. Дорога не очень, надо выехать как-то по грязи. Блин. Так, смотрим, никого там нету. Из-за маленького опыта мне в начале пути все время приходится довольно-таки серьезно привыкать. Ну, а потом уже вкатываюсь, уже более-менее нормально. Вот видите, дорога какая. Да, это вам тут не на эндурике гонять. Намыл же его, все, ждал, когда хорошая погода будет. Но выходные наступили, а хорошая погода так и не наступила. Ай-яй-яй. Вот здесь у нас дедушка живет, металлоломщик. Ну, вот в этом гараже, вот. Тут куча шурупов, можно шуруп даже поймать. Все, друзья, немножко подвыехал из своих дебрей. Надо сейчас прогреть резину, чуть-чуть прокатиться. Сильно не наваливаю. Уже начинаю исполнять. Ну, видите, под контролем более-менее. Еще, конечно, говорить на камеру что-то отвлекает очень сильно, по крайней мере, меня. Вот. Но, тем не менее, надо как-то привыкать. Все-таки очень хочется заснять такой видосик. Куда деваться. Я все равно всегда, когда езжу даже на машине, я ни о чем не думаю особо. Как-то на рефлексах. Вот. Но тут надо думать, и там надо думать. Ну, у меня выработался свой какой-то определенный стиль вождения. То есть я никуда не спешу, никого не обгоняю. Перекрестки притормаживаю обязательно. Вот. Даже не думая об этом, как-то само собой выработалось. Да кто там все сигналит, я не пойму, а? Что за дела? Потихонечку едем, наслаждаемся. Стоим в пробках и так далее. Ну, тут прям широкое междурядье. Прям вообще комфортно проходить его. Вот как. Прямо очень даже комфортно, ребята. Разметка дико скользкая. Мне кажется, она скользкая именно когда на нее попадет масло. Ну, то есть именно супер скользкая. Потому что она его не впитывает. Если асфальт впитает маслице, и все, как бы он уже не очень скользкий, то эта фигня, по-моему, его вообще не впитывает. Это же краска. И малейший наезд на вот эту скользкую поверхность, он грозится большими неприятностями. Так, что у меня, нейтралка, что ли? Вот видите, как новичок, да? То нейтралка у него неожиданно, то еще что-то. Куча проблем. Ну, проблем особых с газом у меня не было, чтобы я где-то там чрезмерно летел, не мог остановиться там в поту или еще что-то. Как-то пока такого сильно не было. На начальном этапе лишь пару раз я чуть под фуры не залетел из-за того, что не умел пользоваться контррулением. Я-то об этом знал, но это ж надо еще как-то научиться. Я не говорю, что сейчас прям мастер, но тем не менее сейчас чуть-чуть чутка получше уже получается. Хочется затестить камеру сегодня. Ребята, напишите в комментариях, как она снимает, нормально ли установлена. То есть у меня есть подозрение, что надо выше-ниже поставить. Но это я и сам, конечно, увижу на монтаже. Ну, интересно, как вам такая картинка.
более-менее или нет. В принципе, так по большому счету, какая разница, например, что 600-ка, что литр спорт. Если и то спорт, что то за 3 секунды до сотки разгоняется. До 150 тоже примерно одинаково. Разница, да, когда уже дальше идешь. Ну так не ходи дальше. Или что, это какой-то ограничитель, что ли? У меня, например, в городе мысли не возникает 200 разгоняться, например. До соточки пульнул резко. Я еще тренирую эту функцию. Старт с места. Вот. До соточки пульнул, когда свободно там. Обычно катосю в час, в 2 ночи и позже. И все, дальше едешь спокойно, опять же, с нормальной скоростью, на которой все контролируешь и так далее. Вон, чувак хочет, чтоб я газанул. Я же новичок, братик. Куда мне тут? В стену, вот в этого, в Ниссана впилиться. Люди сами провоцируют, кстати. И довольно-таки сильно. То гоняются, то, представляете, как-то ночью еду уже минут 5. Никого не видел в зеркалах. То есть, ну, посматриваю раз в минуту. А оказывается, все эти 5 минут чувак в мертвой зоне сзади ехал. Я просто так этому поразился, блин. И как раз таки, когда я хотел немножко как-то там, ну, сменить траекторию, оказалось, что он там. Благо я посмотрел, как-то увидел его. То ли он уже обгонял меня в этот момент. Ну, короче, опасная была такая, неприятная, точнее, ситуация. До опасного не дошло, но ситуация была крайне неприятная. Мне не понравилось. Зачем, чувак, зачем ты едешь параллельно мотоциклу так долго? Блин, что он хотел? Не знаю. Еще с таким видом посмотрел на меня, как будто я, ну, типа, ты что, меня не видел? Да, конечно, дружище, ты в мертвой зоне едешь. Я тебя, конечно, только и вижу. Ты как-то скилл прокачал езды в мертвой зоне. Ну, все это учит, ребята. Теперь я больше башкой кручу. Зеркала мало что видно. Когда какие-то перестроения, я либо плавно их делаю, тогда меня заметят, что я перестраиваюсь. Либо я кручу башкой, а потом перестраиваюсь. Вот такие вот методы езды у меня. Междурядье. Ну так потихонечку, когда есть широкое пространство, еду по междурядью, особо там в узкие не впиливаюсь. Нейтралочку нащупал. Кстати, сегодня я в мотоботах. Ребята, вот зацените какие. Вот, до этого в кроссовочках катался. И после мотоботов, когда я попробовал в кроссовочках, как-то не так четко переключается. Больше в кроссовочках не хочется что-то катосить. Ну а так мотоцикл, конечно, пушка-гонка ядерная. Формула-1, блин. У меня такие ассоциации. Кайфовая штука. О, тут вроде тоже просветик маленький есть. Можно вщемиться. Оп-оп-оп, потихоньку. Помаленьку. Ухи у меня сильно торчат на мотоцикле. Но я ими пользуюсь, снимать не буду. Вот как-то так. Ну что, как вам Ростов, ребята? Это улица Нагибина называется. Тут у нас аквапарк прикольный есть. Вообще офигенный, мой любимый аквапарк. Крытый, можно и зимой ходить, и летом.
когда угодно. Летом не сгоришь, зимой кайфанешь. Правда, из-за пандемии, конечно, все пообломилось. Блин, вся жизнь какая-то не такая стала из-за пандемии. Только асфальтик постелили. Можно неожиданно на заднее даже встать. Кстати, первый раз у меня оно неожиданно и получилось. На таком хорошем асфальте, когда все прогрелось, как-то просто с газа он встал на заднее и все. Ну, немножко я, естественно, сразу подиспугался, аккуратненько, но быстро, но плавно вернул газ обратно. Один раз на кочках меня подкидывало, тоже на заднее стал, потом я, естественно, газ убрал, стал на стопе, из-за этого заднее оторвалось. Ой, блин. Ну, как-то это было все, ребят, довольно-таки прогнозируемо. И не страшно. Хотя, я же говорю, у меня опыт абсолютно нулевой. Абсолютно нулевой опыт. О, чувак, вон пошел. До сих пор пока особо сильно не понимаю, как это надо руки расслабленными держать, когда газ даешь, например. Отрывает довольно-таки сильно от мотоцикла. Ну, правда, если вот так пригинаешься в момент подачи газа, то не отрывает. Но если дернуть неожиданно, то прям у меня один раз чуть пальцы не сорвало. Потому что, видите, как держусь, можно сказать, одним пальцем за руль. И 2 или 3 пальца у меня на тормозе. Поначалу вот так держался. Вот так. О, уже так не могу даже. Вот этими двумя за тормоз, а этими за руль. Ну, эти как-то что-то у меня 2 гораздо слабее, чем этот 1. Поэтому так мне гораздо удобнее. И реально новичку помогает держать пальцы на тормозе постоянно. Вот. И оно опять же помогает контролировать газ. Не знаю, я вот так если берусь, мне аж как-то вот стрёмно становится, если честно. Но это все дело привычки, я думаю. Кто-то там советует в момент торможения еще сцепление выжимать. Ну, типа, чтобы когда перекидывать пальцы будешь вот так, чтобы не нажать на газ, то есть не открутить ручку. Да, ребята, еще насчет вот этого моего руля уникального, который вместо клипонов стоит. Ну, до больших скоростей, сразу вам скажу, не очень удобно разгоняться. Хотя я пробовал, и со временем, я так понял, привыкаешь. Но зато по городу прямо в чистый кайф. Можно часами катосить. Я и по 4 часа катаюсь, бывает, и по 3, и по 2. И, в принципе, после 2 часов в одном каком-то состоянии можно хоть и 8 часов за рулем находиться. Ну, мне так кажется. По крайней мере, по городу. Не знаю, как там по трассе. Там еще так долго не пробовал. Обязательно пользуюсь поворотничками практически всегда. Ну и единственно в экстремальных каких-то ситуациях, где надо резко реагировать, там могу не воспользоваться. А так пользуюсь постоянно, ребята. Поставил очень яркие поворотники, клевые. В принципе, все меня видят. Все нормально. Ну, куда же мы едем? Куда-то все едем. Еще ночью полезно кататься. Видишь, сколько много на асфальте всяких жирных пятен. Всякие гонщики ездят и эти пятна разбрасывают с поддона. Прям по центру полосы. Опять же, я же говорю, если на разметку такое пятно попадает, оно не впитывается. И что же потом делать? А потом надо подскальзываться на этой самой разметке. Обязательно. Один раз у меня уже срывало колесо на разметке. Находился на моменте. Ну, она быстро проскочила. Так, чуть-чуть дернула. Но, так сказать, урок я этот принял. Все-таки на своих ошибках все учатся, ребята. Сколько бы вы что ни смотрели,
Сколько бы кто вам что ни объяснял, все равно вы будете пробовать немножко эту грань. А иначе вы не поймете, где она, эта грань. Я постоянно, например, прощупываю асфальт на предмет скользкости. Скользкий он, не скользкий. Пыльный, не пыльный. То есть в дождь, когда только дождь начинается, какой он. Ну, просто газку даю, пробую на пробуксовку. Насколько легко пробуксовывает колесо. Кратковременно, контролируемо, не под углом, в ровном положении. Все дозировано. И тем самым проверяю, смотрю, как оно себя ведет. Задний баллон. У меня резина новая. На следующий раз, когда буду покупать, когда сотрется, буду еще покруче резину брать. Это все-таки срывается довольно-таки легко. В занос. Хочется научиться в заносе ездить, но это надо отдельный мотоцикл, я думаю, покупать, ибо этому хана придет, если учиться. Естественно, не на дорогах общего пользования, естественно. О, малой заценивает, кайфует. А, мотоциклы все любят. Хотя нет, не все. У кого они под окнами ездят, кто живет на дороге, те не любят мотоциклы, прям сильно не любят. Рассказываю все как есть, ничего не придумываю. Хочется именно поделиться опытом, а не как-то выставить себя в каком-то свете, показать там какое-то, что могу там и так далее. Не эта цель главная. Главная цель поделиться опытом. Можно ли ездить вообще новичку сразу на литр спорте? Ну, довольно-таки приятно, ребят, на нем ездить. Я когда на права сдавал, там какие-то ёбрики были, стелсы там, ну, что-то для меня непонятное. 125-кубовые. Так на них было гораздо сложнее ездить. Весь разболтанный. Рулится плохо. Газ не контролируется, там не поймешь, что происходит. Ну, естественно, там тоже дело привычки. Я ж на этом уже привыкал, катался. Вот. Естественно, если б я привыкал на тех ёбриках, то тоже, наверное, было бы нормально. Но мне не понравилось вообще. 600-ка, я же говорю, она пуляет до сотки, скорее всего, точно так же, как и литр. Ну, литр, может, на низах поувереннее. Хотя, тут из-за передаточных чисел получается так, что литр, он на первой до 160 разгоняется, а 600-ка на первой до 120. То есть у нее вот эта компенсация уменьшенного момента происходит за счет большего передаточного числа. В итоге на само колесо фактически тот же момент поступает, крутящий, что и на литре. Я же говорю, единственная большая мощность нужна, когда уже ты там имеешь большое сопротивление воздушное, когда сильно разогнался. Только тогда начинает сказываться большая мощность. Она просто продавливает воздушный поток, и мотоцикл может поехать быстрее. Я вот все-таки удивляюсь, многие люди думают, что это он быстрее может поехать, если звезды другие поставить. А как же воздушное сопротивление, ребята? Оно ж никуда не денется. Если вы еще обтекатель поставите, тогда да, можно максималку повысить. А так все рассчитано. Ну, плюс-минус там 5 километров-то можно, конечно. Еще может ложное быть, когда по ветру едешь. Думаешь, вот у тебя мотик как прет. Или машина та же может либо быстрее ехать, либо... Видите, даже меньше потока еду. Да все навалили, а я нет. Да, конечно, на большой скорости рулится он совершенно по-другому, чем на маленькой. Да, все, мозг отключился. Забыл, о чем я там. Сейчас поедем смотреть, ребята, на стадион наш.
Ростовский. Построенный к чемпионату мира, кстати. Что немаловажно знать. Вот в таких поворотиках стараюсь повороты тренировать, пока никого нет, машин в округе никаких. Естественно, не сильно, не перегинаю палку. Стараюсь объезжать всякие люки. Ну, вот сейчас я как раз на него наехал. Это в целях, все в целях тренировки, ребята. Ну, естественно, слежу, чтобы сзади, спереди никого не было. Тут, видите, пространство абсолютно свободное. Абсолютно. Вот он, стадион уже. Здесь, кстати, все байкеры собираются. Байкеры, автомобилисты. Типа сходки какой-то. Раньше я даже и не знал, где они собираются. Это мы вот с койотом Катосили неожиданно открыли для себя это место. Сегодня воскресенье. Сегодня, скорее всего, если дождь не пойдет, будет много народу. И здесь очень опасно. То есть вот уже когда подъезжаешь к этому повороту, все уже тут начинают дерзко гонять, ускоряться, обгонять. Надо в оба глядеть, потому что могут сбоку притереться. Уже один раз, опять же, что-то подобное было. Ну, вот сюда заезд. Ну, сейчас, конечно, никого нет. Рановато. По поводу работы со сцеплением. Пользуюсь как сцеплением, ну, обычно на малых скоростях и при переключении на вторую передачу, так и без выжима сцепления. Ну, то есть на сбросе газа переключаю передачи. По-всякому пользуюсь, друзья. Стараюсь овладевать разными техниками вождения на мотоцикле. То есть я, когда езжу на мотоцикле, я как бы не просто катаюсь, а стараюсь что-то тренировать обязательно. А у меня такое вот как-то по жизни такое правило, что ну, не люблю я просто так что-то делать, убивать время. Мне нравится именно тренироваться в каком-либо ключе. Ох, тут вот уже солнышко даже выглянуло. Обалдеть. Что делать? Может, на аэродром съездить в Пешково? Тоже интересная идея пришла. Надо только Олегу позвонить, узнать, там он, не там. Кстати, права я походу не взял сегодня. Блин, не взял права с собой, ребят. Доки есть, а права нет. Вот что делать, а? Я в этом плане настолько рассеянный, что я все время буду это забывать. Потому что у меня права лежат все время в одном месте. Я их не трогаю, не дергаю. Да. Ну ладно, фотки есть прав, если что, у меня. И плюс на таких мотоциклах, я вам честно признаюсь, у нас не особо-то и останавливают. Только на светофорах могут, на заправках там и так далее. Если какие-то рейды, тут как-то недавно поголовно всех останавливали. Ну, мне рассказывали, по крайней мере, такую историю. Сам не видел, не участвовал в этом. Ну, мне бояться нечего, у меня все есть. У меня даже мотоцикл зарегистрированный, друзья. Есть номер. Все на свете есть. Вот сейчас за счет сцепления переключился. На вторую у меня были инциденты. Так, тут у нас главное, да? У нас в Ростове все главные круги. То есть я действую согласно правилам, ребят. Если я куда-то выехал и не знаю, на главной я либо не на главной, я считаю, что я не на главной. Вот, потому что, опять же, есть у меня некая рассеянность. Ну, видите, я реагирую на вот эти все выезды нормально. Здесь асфальтик довольно-таки скользкий, кстати, ночью. Буксует резина. Ну, у меня, по крайней мере. На заднее не поднимается. Опять же, стараюсь резко нигде не тормозить, чтобы в меня не заехали.
Стараюсь моргать тормозом, то есть когда интенсивное торможение, чтобы опять же видели. Потому что простое загорание лампочки могут не увидеть просто, не придать значения этому. А если моргает, уже как-то что-то становится понятно. Что да, действительно чувак оттормаживается. Вот она, наша речка, ребята. Смотрите, красотка какая. Дон. Вот так. Можно на катерках покататься. Прикольно. С такой маленькой скоростью еду, что можно и визор открыть. Вот это очень долго строящееся здание, все никак не доделают его. Да. Не, на аэродром не поеду, вдруг дождик будет. Что я потом делать буду? Как выкручиваться из этой ситуации? Ну что, съездим еще на аэродром как-нибудь, ребята. Вы, главное, лайки ставьте и пишите, что вы о всем этом думаете в комментариях. Интересно ли вам? Что еще можно показать, о чем заснять видос на эту тему? Это самая центровая улица у нас, ребята, Большая Садовая. Раньше, когда я учился в институте, да, и в техникуме, когда учился, сюда приезжали, гуляли здесь. Прикольно здесь было, конечно, гулять. Видите, какой дерзкий водитель. Лично я бы на его месте вообще бы боялся всех этих мотоциклистов, велосипедистов. А он вот так вот запросто притирается вообще. Ничего не боится, полностью уверен в себе. Либо обозлен, не знаю. Я еще давно заметил, когда на велосипеде на трассу выехал, как жестко водители на этих велосипедистов бедных реагируют. Но вот такое чувство, ты едешь с краю дороги, а такое чувство, что каждый, ну пускай через одного, хочет тебя снести. Прям так близко притираются, чуть ли не вот рядом с рулем вот это зеркало все время мелькает. Вообще странно для меня это. Я, например, всегда боялся всех двухколесных, пошире их как-то обходил, двигаясь на автомобиле, чтобы, не дай бог, его не зацепить, чтобы он никуда там под колеса к соседней или к моей машине не попал. Просто было несколько примеров там у нас в городе, когда велосипедистов сбивали. Это тоже подкрепляло мой страх. Но эти ребята, которые так делают, видно, еще ни разу не сталкивались. Потом такой геморрой большой у тех людей, которые не пропустили. О-о-о. Никому не пожелаю. Но многие к этому стремятся, геморрою. Ввиду своей уверенности, своей наглости, нахальности какой-то. Этот видос вообще, ребят, как стрим какой-то получается. Я весь в своих мыслях с вами общаюсь. Вообще прикольно. 102 градуса мотоцикл нагрелся. Гонка. Так, вот тут у нас разворотик. Начинаю плавненько притормаживать. О, как-то удачно все получилось. Частенько забываю поворотники выключать. Но
Пусть я их буду лучше забывать выключать, чем буду их не включать. Это гораздо хуже, на мой взгляд. Опять поворотник не выключил. Да что ж такое? Какой-то знак там интересный с крестиком. Это что такое вообще? Это вообще что делается? Мы такое не изучали в мотошколе. Сцепление у меня, ребят, очень жесткое. Но благодаря тому, что я левша, я, в принципе, довольно-таки успешно к нему привык. Но оно прям термоядерное у меня. Просто нереальное. Получается, газом мне сложнее управлять, чем сцеплением. Если бы оно еще мягенькое было, вообще бы хорошо бы было. Все-таки рука рабочая, у меня левая, а не правая. Вот тут куча рельс, которые надо вот так пересекать. Блин, особенно по дождю, по мокрому. Опять же, как это безопасно делать, когда куча машин вокруг тебя? Нифига непонятно. Ну, приходится делать. Куда деваться? Вот он, ребята, самый жесткий круг. Просто жесточайший кружок, на котором целые кланы собак собираются. Сзади кто-то спешит там. О, вот они, смотрите. Вот что с ними делать? Вот надо, наверное, взять, вот так сделать. Тваря такая ты, блядь. Ну что, ты идешь, не? Мотик хоть не забрызгал? Вроде нет. Люди как на дурачка смотрят. Но люди эти не понимают, что собака может стать причиной смерти мотоциклиста. Что-то как-то плохо он работает, мне не понравилось. Нет, вы видели, а? Это же вообще просто шок. Причем они взялись, откуда ни возьмись. Они там спят, что ли, или что? Как они так? Вообще не понял я, откуда они взялись. Так, ну вот, ребята, обещанное место работы. Видите, сейчас здесь 5-е колесо. Ля, как наваливает. Охренеть. Уже не стал его обгонять. Он решил соперничать. Вот, синие вот эти все заборы, ворота. Там раньше был мясокомбинат. Я на нем работал. Работал техник-механиком, следил за холодильными установками. Интересно, попал ли перец на мой мотоцикл или нет? Ну, одну собачку я точно загасил, мне кажется. Посмотрим. Я их буду учить просто, ребята. А то они сильно дерзкие. Нельзя такими быть. Интересно, как другие мотоблогеры снимают по катушке. Просто я сейчас минут 5 ехал, ничего не говорил, ни слова. А потом, допустим, возникает какая-то мысль и начинают общаться. Потом вырезки делают и все. Наверное, так. А как еще? Других вариантов, по-моему, здесь просто нет. Давненько я так долго не снимал. Так сказать, с одного дубля. Без перерыва, да на одном заряде. Короче, села батарейка, ребят. Приехал домой, подзарядился. Вот. Можно ехать дальше. Уже темнеет, надо будет скоро закругляться, думаю. Вот сейчас получилось прям плавненько тронуться. И довольно-таки качественно.
Да, и из самого интересного, ребят, джиксер этих годов считается довольно-таки дерганым, резким. То есть получается, что у меня не просто литр спорт, а еще и довольно-таки дерганый и резкий. Один раз я все-таки чуть не слетел с седла на нем, когда тренировал переключение без сцепления, то есть вот таким вот способом. Сейчас я на 2 передачи, получается, переключился. И по незнанию, так сказать, точнее, потому что у меня плохие рефлексы были, еще ничего не отработано, я вместо обратного движения вот так рукой, я дернул на себя. Ну реально, это было жестко. Я там уже не знаю, какими кончиками пальцев зацепился. Ну дернуло очень знатно. Но опять же, это из-за неожиданности. Потому что я ожидал клевка, наоборот, немножко вниз или ничего. А произошла резкая попытка катапультирования меня. Ну что, удержался. С тех пор вроде как все нормально. Уже даже более-менее получается руки расслабленно держать. Хотя на ускорении до сих пор я не понимаю, как это делать. Навряд ли их можно на ускорении удержать. С таким рулем особенно. То есть я же не в наклоне еду. И меня сильно очень отбрасывает назад. Так, ладно, поедем в центра, пока солнышко не село. Вот так вот я обычно и езжу. Чуть-чуть спуртанул, а дальше еду в обычном режиме. То есть привычки маневрировать между машин на скорости у меня никогда не было. Всегда мне это как-то казалось опасным. И, наверное, никогда не будет. Да, притираться к автобусам не хотелось. Они тут у нас друг друга обгоняют. Им выделили полосу автобусную, но они все равно гоняются. Пока они гоняются, естественно, никто другой гоняться не может. Еще из интересного по езде на мотоцикле, да, действительно, ребят, конечно, можно покрывать значительно большее расстояние за значительно меньшее время, но есть свои минусы. Это дожди, это мошки, которые на скорости на трассе налипают буквально полностью на тебя. Ибо вот у меня, видите, какая ветрозащита. Стоит модное стекло, которое ниже даже стокового, то есть стоковое оно где-то здесь. А у меня оно даже ниже, у меня полностью ветрозащита отсутствует. Если только не ложить подбородок вот в эту ямку. Ну, видно, это был какой-то уж совсем гоночный вариант у бывшего владельца. Мотоцикл из Германии. Так, сейчас, наверное, выедем за город, друзья, и попробуем на первой дать. Посмотрим, сколько на первой разгоняется мотоцикл. Очень интересно понять. То есть дадим до отсечки, посмотрим. Сохранить надо было. А вот уже байкеры едут, ребята, вот туда, куда я вам показывал, на стадион. Ну вот видите, сейчас на спидометре 65, а по GPS 60. Вот так, спидометр немножко брешет. Все, погнали, пробуем, сколько оно на первое идет. Идет, получается, чуть меньше, чем 140 км в час. Это очень странно. На второй
Все, мошки пошли. Надо разворачиваться, ехать обратно. А то сейчас весь в мошках буду. Вот такие вот дела. Но мне было очень интересно сегодня, ребят. Да, я думаю, вам тоже посмотреть, как там новичок на Литерспорте гоняет. То есть уже сегодня где-то 1600 километров пройдено у меня. Наматано, так сказать, на байке. Ну, удивительно, что не идет он 170 на первой передаче, 140 только, и то, по-моему, не дотянул. Все, вроде бы развернулся. Весь шлем в мошках, капец. Наверное, куртка тоже вся в мошках. Что ж, ребята, на этом, пожалуй, все. Всем пока, до новых встреч.